Это не делается сейчас. А не это может делается до в сих пор. Ребят, да, смотрите. Я так предлагаю... вот, вы Так а не вот, мы смотрим. Я предлагаю вот, так вот, как мы сейчас садимся, так, так, так. оставляем. И садимся, чтобы мы сейчас не превращали в цирк, садимся потом уже в изменения. или гимн, или само черную. Да, я не это такое. не на а почему ты так э, я... ну, Мирослав Иванович и, ты да, что? Ну, давай сейчас ну, тогда зададим вопрос. Мирослав Иванович, скажите, вам принципиально. быть? Мне принципиально вообще я сейчас выйду и свой список буду. Ну, все, мы уже, в принципе, заканчиваем, чтобы были сейчас все дополнительные. Я принципиально против переноса любого изменения. Принципиально против. Законности. Ну, так а что, а почему? Делать. Поэтому это тоже вопрос. Но он писал заявление. Мое волеизъявление нарушает. Давай. Уже, уже решили, не решили это все. Ну, все Наташа, а Наташа я дорогого хочу перенести куда-то ты выехал. Ну так я внесу обязательно. Зачем вот эту комедию устраивать? Вы сами сказали, вам не принципиально каждый депутат. Кто что вам скажет? Потому ну, что мы сейчас выступает. Вы я вы посмотрю, вы я знаю, посмотрю, как, как, как будет работать. На Вообще, на самом деле, должно было быть Наташа убрали и все. Значит, я предлагаю два перемещения, то, что назвал Чуйко. Наталья Украли, я а не хочу. Наталья Украли, это не считается. И не надо, не надо, не надо. Вообще никого не надо. Я захотел без нового подменяться, это было согласовано, и они договорились сами. Это же не мы вносили. Они с сами договорились. С Хорошо, оставьте Илью. Оставьте Илью в культуре, я же не понимаю. как вы договариваетесь uh -huh. так, что вы не можете договориться? Мы договариваемся? Мы не договариваемся вообще. Я просто хочу сказать, что вы договорились. Они договорились. Причем здесь я. Свет, ты хотя бы слушай, что говорится. Причем мне сделает перевод эфир. И Илюша. Ну конечно. Они между собой же договорились. остается

предложение <кười> <кười> по поводу замены комиссии Ивнов Михаил Михайлович, комиссии по свете охраны здоровья, структуры и спорта, а Илья э комиссии по депутатской этике и, и ярости законности. И сам еще раз. И, и сам Да, пошел, да, и сам да, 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 да. Наталья Сергеевна, вы так как она пошла на помощь. Давайте мимо с вами. Хто за? Дякую. Хто <тобі> проти? Звершався. Все, рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питання порядку денного різня. Хто бажає виступ? Шановні депутати, питання включені до порядку денного, другої сесії. Кипударської міської ради розмови скликання Дякую за роботу. Друга сесія Кипударської міської ради. Площина